Всем привет! Сегодня на обзоре хараповский мелочек. Я его немного наколола. Откусывайте с хрустом. Недолго хрустит. Вначале суховат, пока не размокнет. Кашка средней жирности, суховатыми крупинками. И жилистые прожилки. Есть легкий вкус побелки в начале. И вот меловой вкус. Классический. Мелочек не твердый. Не хрустит. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.